Давайте закроем наши глаза. Господь, мы так все ждем, чтобы слышать от Тебя. Говори нам, Иисус. Евангелие от Иоанна, 6 глава, 10 по 13 стихи. Мне придется очень быстро проповедовать сегодня. 10 по 13 стихи, 6 глава Иоанна. И сказал Иисус: велите людям возлечь. Было же много травы на том месте. Итак, возлегло людей числом около 5000. И взял Иисус хлебы и, возблагодарив, раздал ученикам, а ученики возлежавшим. Также и рыбу, сколько они хотели. Когда же они насытились, он сказал ученикам своим: соберите оставшиеся куски, чтобы ничего не пропало. Они тогда собрали и наполнили кусками, оставшимися у евших, 12 корзин от 5 ячменных хлебов. Тогда люди, видевшие такое чудо, сотворил Иисус, какое чудо сотворил Иисус, сказали: это истинно пророк, грядущий в мир. Я проповедую сегодня на тему: заботишься ли ты о кусках, о мелочах? Do you care about the fragments? Do you care about the fragments? Do you care about the fragments? Заботишься ли ты о кусках, о мелочах? About the little things of life. Do you care for the little things? Заботишься ли ты о мелочах? Это вопрос к вам. Здесь было сотворено большое чудо. Иисус накормил 5000 человек из 2 маленьких кусков рыбы. 5000 человек из 5 хлебов. Это большое чудо или нет? Скажите мне. Большое чудо. Но самое удивительное не в этом. Самое удивительное в этом местописании, друзья, Иисус не остановился на чудо и начинает показывать: посмотрите, какое чудо я сделал. Но я герой. 5000. Ну, посмотрите. Ну, да, удивляетесь, да? Ну, я такой. Иисус. Вы же накормились, вы же кушали. Иисус тут же отводит внимание людей от этих 5000, этого чуда. И вы знаете, на что он обращает их внимание? Я бы никогда не подумал. Для меня вот это еще больше чудо, чем то, что он накормил 5000. Он забил об этом величайшем чуде. Знаете, что он начал делать? И тут начинает говорить ученикам, чтобы они обращали внимание на куски хлеба, которые остались. Ну, крошки, ну, как это называется, крошки, которые отломали от хлеба и от рыбы. Ну, даешь, Иисус. Изабелла чудо. Иисус говорит в 12 стихе. Посмотрите 12 стих с вами. Соберите оставшиеся куски, чтобы ничего не пропало. Иисус отводит внимание от величайшего чуда, что он накормит 5000 человек, и начинает им говорить: соберите куски, чтобы ничего не осталось. Слушайте меня сюда. Иисус великий чудотворец. Только что сделать потрясающее чудо. И тут зовет своих учеников: смотрите на меня. И говорит: все вы 5000, соберите, что упало рядом с вами. Соберите куски. Если Иисус обращает внимание на куски, Бог не обратил внимание на это место Писания. Говорит: я хочу вам что-то сказать. Этим самым Бог хочет что-то нам донести. Слушайте сюда. Почему Иисус это делал? Вот вопрос. Первый.
В этом же 12 стихе Бог говорит им, Иисус говорит, соберите все куски, чтобы ничего не пропало. Давайте мы все скажем, чтобы ничего не пропало. Чтобы ничего не пропало. Скажите это еще раз. Иисус, несмотря на то, что Он может делать еще такое чудо через 5 минут, Он может делать еще такое чудо до каждый день даже. Если Он уже обеспечил petit тысячам, что такое куски? Но Иисус говорит, чтобы ничего не пропало. Слушайте сюда. Иисус учит нас, чтобы так же, как и Он, мы с вами научились обращать внимание мелочам. Мелочам в вашей семье, мелочам в вашем служении, мелочам в вашем бизнесе. От мелочи зависит все, всего остального. Вы должны это заметить себе. Если вы пишете, пишите. От мелочи зависит все. Откройте со мной Притчи 13 глава 4 стих. Притчи 13:4. Многие люди не любят обращать внимание на мелочи. Мы не любим делать мелкие дела. Мы не любим ожидать мелкие деньги, благословения. Мы не любим копейки. Мы не любим незначительные суммы. Мы сразу хотим все крупно. Мы сразу хотим, чтобы все пришло, большим масштабом, большой, много денег, много чего, много того, много другой. Сразу хотим, чтобы наша церковь была огромная. Мы сразу хотим, чтобы наши служения, наши домашние группы наполнились. Слушайте, ничего никогда не наполнится ни в вашем доме, ни в вашей семье, ни в вашем служении, если вы не пройдете испытание мелочей. Если вы не пройдете испытание, что вы умеете ценить мелочей и куски и фрагменты. Церковь Слова Веры. Иисус проповедовал толпам, тысячам, миллионам людей. Но вы знаете, что Он сделал? Он не сделал учеников тысячей. Он работал с индивидуумом, каждым человеком, мелочи, мелкие, куски. Он взял из толпы всего лишь 12, над кем он мог бы работать индивидуально. У него была толпа больше, чем у нас. Но он хочет обращаться на фрагмента, на конкретные детали, на конкретного человека. Вы понимаете? Вот почему он дал нам это заповедь. Идите, сделайте учеников. Обращайте внимание на человека конкретного. Сделайте его учеником. Не думайте, что у нас большая церковь. Это ерунда. Обращайте внимание на самый маленький. На каждого человека. Работайте над ними. Обрабатывайте их. Это что-то Иисус хочет нас учить. 13 глава, 4 стих. Здесь написано такие слова. Душа ленивого желает, но тщетно. А душа прилежных насытится. Прилежный человек – это человек, который умеет разбираться доскональности, осторожно работать с каждым делом. Прилежный человек – это человек, который умеет довести дело до конца, который умеет начинать и закончить, который умеет разбираться в каждом деле, который не просто желает. Ленивый, душа ленивого, или как там написано, душа ленивого желает, он просто желает абстрактно. Как я хочу, однажды у меня будет 1 000 000 людей, церковь, однажды у меня будет 1000 человек в церкви, однажды у меня будет $1 000 000.
Желает написано, но он пустоту. Он придет к чему, как там написано? Шет пустыню, шетною, он придет к нулю. Человек, который просто абстрактно думает, который абстрактно желает, который просто абстрактно в общем любит, в общем, все. Он придет к нулю, он придет к нищете, он придет к потери, поражению и у него ничего не будет. Но найдите мне человека, который, как сестра говорит по-английски, хорошо, вы только что показалось, у нее уже опыт хороший. Вы как вы проверяете или нет? Может, пускай кто-то, ты умеешь хорошо говорить по-английски? A little bit. Ну, кто-нибудь, кто лучше говорит, помогите, чтобы. А то она теряется некоторые библейские слова. Ты же показалось недавно, да молодец, что ты проявляешь инициативу, ты вырастешь. Вырастешь. Надо побольше Библию читать на английском, хорошо? Когда вы просто умеете и хотите все сразу, обычно такие люди ничего не получат в жизни. Но Бог говорит, найдите мне прилежных. Люди, которые умеют обращать внимание на каждый деталь, работать с каждым человеком. У вас никогда не будет 1000 человек, если вы не будете уметь работать с каждым человеком. Провести внимание, обращать внимание, будь прилежным с каждым деталем вашей работы, вашей семье, в вашем доме. Алло, причина, почему часто бывают проблемы в семьях, это потому что мужья не умеют обращать внимание на мелкие мелочные, которые они считают мелочные вопросы. Как это мелкие? И жены обижают таким образом. Раздражают свои жены и разрушают свои семьи. Вам надо успокойтесь, остановитесь. Спешите прекратите бегезня. Сует. В четью придете, не дай Бог. Научитесь работать конкретно, прилежно каждым вопросом, каждым человеком. Это то, что Иисус говорит нам. Несмотря на большого чуда, Иисус говорит, стоп, уберите, соберите, обратите внимание на куски. Там же поля была, трава была. Они должны были выдергивать из травы каждый кусок хлеба. Каждый кусок. Это то, как Бог призывает нас работать с новообращенными. Если ты не будешь уметь делать своего ученика, не просто набирать 20 человек, а потом каждый месяц, каждый уходит в мир опять, отпадает в мир, каждый полгода ты набираешь новую группу. Это беда. Надо уметь работать с каждым человеком и сделать его учеником, утвердить его Бога. Тогда Бог тебя доверит и благословит. Рука прилежный обогащается. Единственные люди, которые обогащаются, это прилежные люди, которые умеют обращать внимание на деталях и мелочах. Посмотрите еще притчи там же, 12 глава. 11 стих. 12:11. Кто возделывает землю свою, тот будет насыщаться хлебом. А кто идет по следам празднолюбцев, тот скудоумен. Видите? Кто возделывает землю свою, тот насыщается хлебом. Надо уметь возделывать. Не просто как-то делать. Возделывать свою поле. Надо землю свою уметь. Землю свою это как призвание свое. Это как своя судьба. Это как, ваше призвание от Господа. Вы должны найти и уметь возделывать. Есть музыканты, но не все музыканты достигли успеха. Не все музыканты могут играть на сцене. Потому что кто-то занимается над собой, кто-то работает, еще работает над собой, кто-то учится больше, ищет, как можно еще больше приобретать знания, как можно учиться больше, как можно еще практиковать больше. И поднимается, он возделывает себя. Вы помните, какой у нас месяц в этом месяце?
Месец чего? Ученичество или совета. Это месяц ученичества у нас. Месяц совета, когда мы ищем совета, когда мы укореняемся в деталях нашего призвания, когда мы учимся, когда мы копаемся в том, то, что приведет нас к успеху. Вот так, возделывая свою землю, будет насыщаться хлебом. Алло! Многие из нас, почему у нас недостатки в дома? Почему у нас недостатки в семье? Почему у нас недостатки в призвании, в нашем призвании? Почему оно не реализуется? Почему наше служение не осуществляется? Почему наше служение не благословляется Богом? Это потому что мы слишком много праздно думаем. То есть общее, я жду, что-то будет, сейчас прорыв будет. Прорыв с воздуха, прорыв, ерунда какой-то. Детский сад. Ты должен уметь возделывать, отрабатывать каждый прием. Вот так возделывать свою землю, чтобы каждый куски были отрабатываны, чтобы каждый фрагмент, чтобы каждый мелочь у тебя были ответы на все. Вот почему мы учимся, вот почему мы читаем книги. Даже стыдно уже мне это говорить, что я пишу эти книги ради нас, и все равно многие из нас даже никогда не покупаем книги, не читаем. Как мы тогда можем быть успешными? Бог не обязан никого благословлять, который не возделывает свою землю. Если вы имеете домашние группы 12, вы не звоните им. Каждую неделю вы не ходите к ним в гости, вы не благословляете их на день рождения, вы не поздравляете их на день рождения, вы не зовете их на служение, вы не звоните им по несколько дней в неделю, вы не постите за них, вы не молитесь за них. Как Бог может благословить? Скажите мне, как Бог может вас благословить? Это то же самое, что я пастор, я не молюсь за церковь, я не пощу за вас, я не готовлю, чтобы проповедовать вам, я не прихожу, чтобы служить вам. Но как Бог мог мне благословить? Скажите мне. Как Бог может дать в рост церкви? Это даже мне должна была быть стыдно, даже просить, я ожидаю что-то от Бога. Только тот, кто возделывает землю свою, насытится хлебом. Алло, кто уже начал набирать свои 12? От что-нибудь, хотя бы 1-2 человека уже есть у вас. Если вы не будете возделывать и работать над каждым человеком, через месяц они уходят, все уходят от вас. И большинство людей, которые сидят и даже ничего не набрали. Потому что они ждут, чтобы сразу 12 или 10 человек пришло. Вы не поняли. Вам надо сначала найти одного человека или двух. Быть верны в этом, возделывать этих людей, чтобы они утвердились в Боге. А потом Господь увидит вашу верность и даст вам потом 10. Вы поняли меня или нет? Вот почему у вас нет вашей группы до сих пор. И почему Бог не может дать вам. Бог насытит хлебом только те, которые умеют возделывать землю. А Бог нас всех призвал, чтобы мы сделали учеников. Он призвал нас, чтобы мы сделали учениками. Пока ты это не сделаешь, Бог не может тебя насытить хлебом. А мы ждем, чтобы Бог просто дал. И мы только хотим получать. Бог не дурак. Ты должен тоже начинать что-то делать. Начни возделывать землю. Начни работать над неверующими, которые у тебя есть в доме. Начни приводить, начни свою группу создавать. Начни возделывать землю твою, а потом он насытит тебя хлебом. Но если ты просто праздно, видите, написано в 11 стихе, а кто идет по следам празднолюбцев, тот скудоумен. Праздно. Это люди, которые ничего не делают. Если вы еще не набрали свои 12, или даже ни одного не набрали, ни двух не набрали, это просто вы идете по пути, это самое, празднцев, или как называется. Празднолюбцев. Праздности. Люди, которые просто пропадают. И Бог говорит, что они просто скудоумные такие люди. Хотя бы с одного начни, Заботьтесь о кого-то, воспитывайте кого-то, сделай кого-то учеником. Иисус обращает внимание на куски.
Посмотрите еще одно место здесь, притча. 13 глава, 23 стих. Много хлеба бывает и на ниве бедных, но не которые гибнут от беспорядка. Слушайте, Бог всем дает. Скажите все, Бог всем дает. И благословение, и мир, и в служении, и на работе, и в семье. Бог всем дает. Но вы знаете, что здесь написано? Здесь написано, что гибнет все это, хлеба, который Господь дает на ниве бедный, гибнет из-за беспорядка. Он говорит, Бог дает хлеб на ниве бедный. Он бедный. Почему? Не потому что у него ничего нет, а потому что то, что Бог ему дает, он не умеет разрабатывать и управлять его. Сделать порядок. Итак, Иисус говорит, чтобы люди обратили внимание на куски, во-первых, чтобы ничего не пропало. Почему Иисус сказал, я пришел, чтобы взыскать и спасать погибших. Иисус не может представить себе, чтобы что-то пропало. Люди каются здесь, люди на улице, они пропадают перед нашими глазами. Какие мы тогда последователи Иисуса, когда Иисус, наоборот, ищет, чтобы спасать погибших, чтобы эти люди не погибли. Иисус не хочет, чтобы не только душа не погибла, но чтобы ничего не пропало. Это во-первых. Во-вторых, Иисус говорил им, вы ученики, Иисус сам лидер. Очень много лидеров, они больше всего как visionary, как люди, которые дановидны, они видят масштаб, в основном, они лидеры. Лидер как стратеги, да, они видят масштаб. Они стратеги, лидеры не любят делать мелкие работы, ну, менеджеры, ну, они не любят управлять мелкими делами, как я. Я смотрю масштабно, я не люблю детали. Но Бог мне сказал, слушай, сынок, даже я больше стратег и лидер, но ты должен все равно обращать внимание на деталях. Не обязательно, что ты сам должен делать все мелкие дела. Но направляй людей, управляй людьми, чтобы научить их, и чтобы они делали мелкие эти дела. Иисус сам в этом 12 стихе не начал собирать куски эти. Не. Он организовал учеников. Он направил их, чтобы они занимались администрацией. Собрание кусков, второй урок с этого места Писания. Собрание кусков – это прообраз порядок, организации, администрации и менеджмента. Иисус хороший менеджер. Когда он хотел кормить этих людей, он сказал им, возлежь по 50, по 10, по 10. Он организатор. Он менеджер. Он человек, который управляет структурами. Алло? Без структуры, без менеджмента, без организации никогда никакое чудо не удержится. Бог может тебе дать миллион людей сегодня, они завтра уйдут, если у тебя не будет системы управления, структуры, менеджмента, порядка и организации. Иисус знает это. Он говорит, я только что сделал вам чудо, 5000 человек только что покормили. Но организация должна быть. Структура должна быть. Поэтому, несмотря на то, что все уже поели, он направляет их. Так, идите, найдите все мелочные дела. Найдите все куски. Найдите все ничтожные, вроде бы пропадшие дела. Ничего не должно пропасть. Идите, находите их, соберите их. Организуйте их. Сортируйте их. Если пастор только молится за то, чтобы церковь росла,
Ili grupa rasla, ili lude домашней группы. Приведи ко мне моих людей 12. Никогда не будет. Если ты не умеешь управлять делами, организовать и поставить структуру, удерживать то, что Бог дает. Бог говорит, на ниве бедного много бывает. Бог даже бедному много дает. Даже бедному Бог много дает. Вы знаете, почему любой человек бедный? Не потому что Бог ничего никогда ему не дал. Бог справедливый Бог ко всем. Вы знаете почему? Потому что кто-то не замечает то, что Бог дает. Кто-то просто ищет крупные подачи. Крупную подачу ищет. А Бог дает великими сначала. Он не обращает внимания на него. Он говорит, я бедный. Почему ты бедный? Потому что я только 20 гривен получил в месяц. Ты не бедный. Что-то дает. Бог дает всякому что-то. Но беда пропадает. Много бывает хлеба на ниве. Много бывает хлеба на ниве бедного. Даже он бедный. И Бог говорит, что много у него бывает. Но он не замечает. Почему? У него нету сенса, у него нету менталитета удерживания, менеджмента, структуры, организации, порядок. У него нету порядка, у него нету системы организации. И все хлеб, который много бывает на него, пропадает, и он даже этого не замечает даже. Сколько уже благословения пропало на твои пути? Только Бог знает. Сколько уже благословения на твою семью пропали, потому что ты не умеешь удерживать, организовывать, потому что ты не умеешь структурировать. Сколько уже благословения учеников, которые Господь на твои пути давал, на твои работы. Сколько людей уже покаялось? Сколько людей уже покаялось здесь в церкви? Или через тебя? Или в вашем родственнике? Или в вашем через тебя? Но ты не умеешь работать над каждым человеком. Ты не умеешь разрабатывать и удержать каждого. И все это пропадает. И Бог говорит, слушайте, друзья, мы все будем в ответе перед Ним за все наши дела и за все праздности. И за все беспорядочности, и за все пропадшие души по нашей вине. Алло, начните обращать внимание на все, кого Бог приводит к вам. Обрабатывайте. Даже если они вас ненавидят, даже если они вас гонят, работайте с ними, звоните им все равно, молитесь за них все равно. Проявляйте внимание и заботу о них все равно. Много бывает хлеба. Даже на ниве бедного. Он бедный, но он не знает, что у него много бывает. Потому что у него нету порядок, нету менталитет сохранения, менеджмента, управления и так далее. И Бог, когда у нас была проблема, финансовая проблема, несколько лет назад, Бог мне говорит, я говорю, Господь, в год мы собирали $2000. Нам надо было платить, наверное, 5000 за аренды. Бог мне говорит, слушай, это не проблема, что у вас нет больших пожертвований. Начни обращать внимание на каждой копейки, которая приходит. Как вы тратите их. Каждый год, просите те, которые работают со мной, я становлюсь жестче и жестче в том, как я контролирую расходы нашей церкви. Я сам под своим контролем. Я не занимаюсь деньгами, я не трогаю, но я должен контролировать все расходы. Это как Бог. Обращай внимание на куски, соберите куски. Это от этого зависит. Если эта организация, порядок, менеджмент станет на место, Бог знает, как прибавлять тебе хлеб. Посмотрите еще один урок в этом месте Писания. Потрясающий урок. В 13 стихе, в этой 6 главе. 6 глава, 13 стих. Там написано, они тогда собрали и наполнили кусками оставшимися уевших. То есть куски это собрали. 12 корзин наполнили. От 5 ячменных хлебов. То есть куски наполнили, куски, которые они собрались, да?
Наполнили сколько корзин? 12. Видите, где мудрость Бога? Напишите следующая истина. Третья истина, которую вы должны себе запомнить. Мелочи рано или поздно станут большими. Напишите это себе, это важно. Мелочи становятся большими. Рано или поздно. Ничего не начинается и не рождается большим. Кто из вас видел детей, которые мы благословляли сегодня здесь? Кто видел? Они, один из них мальчик, одна девушка. Кто из них родился таким ростом, как я? Они все родились вот маленькими такими. Но кто из вас знает, что они станут такими, может быть, большими, чем я? Почему? Потому что ничего не рождается большими. Никогда не пренебрегай мелочи или малого начала. Евангелие от Луки, 12 глава, 32 стих. Иисус там говорит: не бойтесь, малое стадо, ибо это благоволение Отца дать вам царство. Алло, слушайте внимательно. Малое стадо всегда возрастет в масштаба царства, если люди умеют хорошо организовывать, собирать мелочи и ухаживать за кусками. Малое стадо всегда имеет потенциал стать царством, если люди только будут ухаживать и собирать и обращать внимание на мелочи. Всякое малое может стать большое, если мы можем ухаживать. Твоя группа из 12 человек или из 2 человек, она может стать 12. А потом это 12 может стать 144. А потом, если ты будешь ухаживать за каждым, это 144 станет 1700. Если ты будешь продолжать ухаживать, это 1700 станет 20 тысяч или миллион. Алло, все зависит от нашего умения заботиться о фрагментах, о мелких делах. Организовать, порядок ставить и сделать, обращать внимание на мелкие дела. Алло, умеешь ли ты заботиться о мелочах? Умеете ли вы заботиться о мелочах жизни? Все малое может стать большое. И ничего большого не рождается. Но самое интересное, Евангелие от Луки, 16 глава, 10 стих. Вы слушаете меня? 16 глава, 10 стих. Бог ждет. Бог ничего большого сразу не даст никому. Почему? Он ждет от вас. Он хочет проверить вас в верности малом. Потому что в этом Евангелии от Луки 16:10 написано: верны малом, и во многом верен будет. Пока Господь не увидит вашу верность малом, пока вы не убедите Господа о вашей верности малом, он не... Ну какой стать вы тогда будете просить-то? Чтобы он дал вам большой. Ну какой стать? Ну с какой стати? Когда у тебя домашняя группа всего лишь 5 человек или 2 человека, ты даже еще за ними не успеваешь. И ты молишься, и ты думаешь, что это Бог виноват. Не Бог виноват в твоих бедах, а ты. Ты не умеешь копаться мелоча. Ты не умеешь разыскивать факты. Ты не умеешь искать из ничтожного драгоценность. Ты не умеешь находить драгоценность ничтожных жизней.
Кто-нибудь слышит меня? Бог ждет твою верность в малом, прежде чем поднимет тебя на следующий уровень благословения. Иисус понимает этот принцип. И несмотря на то, что Бог ему уже дал накормить 12 тысяч, 5 тысяч, и сделает это чудо для него, но Иисус сам понимает, что если он не будет верным в этом, если он не будет проявлять способность организовать и сдержать даже куски, если он не будет организовать и проявить усердие и прилежность даже к мелочам, которые пропадают, Бог может не делать для него в следующий раз подобное чудо. Хотя у Иисуса всегда получится, но это урок такой. Он понимает принцип. Если он не будет верен в этом малом, он не вправе ожидать от Бога, что Бог еще кое-что должен ему какое-то чудо больше делать. Алло? Члены церкви слова веры. Пускай это слово бьет вас прямо в сердце. Пускай бьет вас прямо в сердце. Пускай бьет вас прямо в сердце. Чтобы мы начали быть верны во всех мелочных делах. Чтобы Бог поставил нас на башню. Когда на башенных группах, когда в церкви, когда проповеди слушаем, кассеты, книги, Библию читаем, молитвы, верности в молитве, верности в поста, когда церковь объявляет. Или когда Дух Святой вам говорит, если вы не научитесь повиноваться Богу в мелочных вещах, Бог не начнет исцелить рак через вас сразу. Бог не начнет воскресить мертвых через вас сразу. Сначала вы должны быть послушны Ему. Он тебе говорит, иди молись за кого-то. Иди помолися. Иди возложи руки на кого-то. Иди. Мелкие вещи. Головная боль у кого-то. Прояви и рассказывай им, что Бог может. Если ты не начнешь где-то проявлять усердие, ничего на дальнейшем не будет. Все наши перспективы в жизни зависят от этого. Чтобы детально, добросовестно выполнять наши ответственности. Сколько из нас здесь сидящих у себя на работе делаем работу для верующих начальников и для неверующих начальников даже. И делаем как, поскольку, лишь бы побыстрее закончить, перемотать туда-сюда, лепить то на другое, лепить другое на другое, и все, сделал, побежал домой. Бог наш судья. Тем более Божьи дела даже некоторые так делают. Бог хочет, чтобы в любое время, когда мы беремся за всяким делом, чтобы мы могли перед Богом, добрым совестью перед Ним, перед людьми сказать, Господь, я все сделал до конца, все варианты пересмотрел. Многие из нас, мы даже не хотим знать, есть ли еще другие варианты, есть ли еще другие способы или пути, как можно лучше делать. Мы даже не выясняем, лишь бы как-то делать, лишь бы как-то, лишь бы. Ой, беда. Ой, беда. Ну почему дети наши становятся наркоманами? Мужья наши уходят из дома. Мы не умеем обращать внимание. Жены наши кричат на нас. Мы не умеем внимание обращать на самые чувствительные маленькие элементы. Не важно. Что не важно? Ну успокойся. Что не важно? Успокойся. Изучай мелочи подробно и реши это дело до конца. А потом будет бежать. Вы слышите меня? Потому что с малого все начинается. Все маленькое становится большим потом. Но верность малым даст вам, Бог вам, тогда доверит большое. Благодаря верность малым. Посмотрите жизнь Иосифа. Что сделала Иосифа правителем и премьером министром чужой страны? Вот это качество. Умение, 41 глава, Бытие. Его умение организовать производство и хозяйство.
не говорят, что он сохранил 7 лет. Он так сделает все, он так сохранит все, он так разработает, что он сохранит даже во время, когда уже придет эта засуха, будет что кушать. Потому что он сможет сохранить все, он сможет сберечь все, он сможет на годы голода. Это умение обращать внимание на все мелочи, сберегать, чтобы ничего не пропало, сделала его примером. Алло, ты не знаешь, что это сделает тебя на работе. Начальники ваши это увидят, и они сразу повесят вас на работу, если они увидят, что вы умеете обращать внимание на мелочи. Это так Бог возвещает, когда Он видит вашу верность, маном. Вы увидите, ваши начальники будут рады вами. Вы не знаете, каким примером Бог еще вас поставит, если вы будете уметь сберегать и время, и мелочи, и все. Даниил. Давайте я вам скажу еще одно. Последнее. Внимание, которое вы обращаете к кускам и мелочам, во многом определяет и многое говорит вообще о вашей порядочности. Ваша святость внутренней жизни, порядочность внутри, она зависит от того, насколько вы умеете за все отсчитываться. Отсчет за каждую мелочь, за каждой копейки, которая попадает вам в руки. Integrity. Ваша integrity, ваша порядочность определяется этим. То, как вы умеете за все рассчитываться, за все отсчитываться. За все отсчитываться. Допустим, если тебе дают $100, жена, тебе дали $100 в магазин, и ты сделаешь покупки, и говоришь, я затратил. За что? Куда, где затратил деньги? Где? Я не помню, я какой-то там дал, какой-то там. Значит, ты уже что-то порядочностью жены. То же самое, как в церкви, пастор. Если нам дают пожертвования, люди, мы имеем ответственность не просто перед Богом, но перед людьми, которые дают нам это пожертвование. Мы должны контролировать, это порядочность нашу показывает. Как мы тратим это время, как мы следуем, как мы контролируем за каждую затрату. Это говорит о нашей порядочности. Если ты даже не украл ничего, но все равно ты не поконтролировал, ты не обращал внимания на все детали, это говорит о твоей непорядочности. Я же не украл. Ну слушай, за все должно быть отсчет. Ты покажи нам, чтобы мы видели, что ты не украл на самом деле. Вот почему Иисус Христос сказал, идите, ищите все как мелочи. Для меня это большой вопрос. Я за все отсчитываю. Я должен знать все. Если кто не может это делать, не может со мной работать. И Бог тоже так, Иисус сам говорит так. И это то, что сделал Даниила правителем над Вавилоном. Он умеет добросовестно отсчитываться за все. Мы дадим отсчет за все, друзья. Мы дадим Богу отсчет за все. Бог спросит у нас. Ваша порядочность зависит от том, как вы сохраняете каждой копейки, которая попадает вам на руки. Как вы сохраняете каждого верующего или неверующего, новообращенного ученика, который приходит к вам. Порядочность. Вы скажете, я же не украл ничего. Я же не воровал. Нет, ты воровал, если ты не можешь рассчитываться за ничего. Это тоже воровство. Это беспорядочность. Давайте я вам покажу одно место Писания в Библии. Левит, чтобы дошло. Левит, 19 глава. Левит, 19 глава, 35 стих. Вы знаете, никогда никто не обогащается, никто не получает прорыв в бизнесе, который не имеет этого качества, которое я говорю. Вы знаете, я научился Бог мне научил этот урок еще через личную ошибку. Я вам расскажу.
Когда мы приезжаем с Америки или с Запада, когда мы проповедуем, нам обычно делают пожертвования, деньги дают. Потому что люди благословленные дают нам деньги. И мы привозим сюда, к нам, в церковь, пожертвования, которые нам дают там. И однажды я приехал с Израиля, и я привез с собой $8,000. И было еще со мной где-то $300 и $311. Потому что я знал, что 1000 можно возить без проблем. Я просто считал только 1000. Я считал и написал 8000. А эти $300, которые остались, они просто мелочи. Какой-то карман там, где-то какой-то, валяется там. Я даже не помню, какие там суммы. Я думаю, может, $5, 11. И я хотел пройти через таможни. И кто-то, сирожки, пару сирожки положил. Я думал, там же, я же уже декларировал самую крупную сумму, 8000. А за $11, зачем это 11 лет? Вы знаете, и когда я уже декларировал это, я прошел, они мне говорят, есть ли еще у вас что-нибудь? Я говорю, что-нибудь, я же не могу. Я говорю, что я уже, это основная сумма. Они говорят, что-нибудь еще там? Я говорю, конечно есть. Я не знаю, но они мелочи. Они говорят, где? Я говорю, надо поискать. Я начал искать все карманы. И я набрал не только $11, но $311. И вы знаете, что они сделали? Вы скрываете, как они сказали, вы хотите нелегально возить деньги в страну. Боже мой, да думали. Я же сам вам говорю. Короче, Бог допустил так, что этот человек был пьяным. Никакое мое объяснение не доходит до него. Никакое мое объяснение до него не доходит. Нормальный человек знает, что если человек уже 5-8 тысяч показал, что такое 311 тысяч, он бы показал, 311 просто гривны долларов. Причем даже 311 я мог даже провести. Без, до 1000 можно вообще провести. Да, без декларации. Но все равно, он же пьяный такой, он говорит, вы все такие, это африканцы. Я говорю, я проповедую, вы видите, тем более. Я говорю, молодец. Короче, я понял, что Бог что-то хочет меня учить. Вы знаете, что они сделали? Написали протокол и подали на суд на меня. Конечно, я суд выиграл потом. На суде постановили, что я же не скрыл. Спросили у меня, я показал, и если человек не скрывает, то он не ворует. И ему сделали наоборот выговор, потому что он пьяный, надо было просто записать. Но все равно, после этого Бог мне сказал, открой твой конспект. Когда я открыл свой конспект, Бог говорит, видишь, нельзя никогда не говорить, что вот это важно, значит, 8000 важно, а $11 не важно. Киуски, мелуши. Никогда не пренебрегай мелуши. Так это дошло до меня. Еще другой раз так же попался. Я вообще не любил с деньгами связываться. Для меня, честно говоря, нету разницы между $100 и 100 тысяч долларов. И то, и другое я уже держал много раз. Нету для меня разницы вообще. Для меня это бумага. Я живу для чего-то более ценного. Но Бог мне говорит, не об этом речь. Не думай, что порядок, это показывает не то, что ты влюблен в деньгах, а это показывает твою порядочность. Это то, что Бог мне сказал. Я знаю, что это не важно для тебя, что деньги или что, это не в твоем сердце, я это знаю. Но я ищу твою порядочность, чтобы тебя никто не мог ни в чем обвинить. Бог хочет вашу порядочность. И вы дадите отчет за Богу за все так же. Левит, вы открыли этот Левит, не? Левит 19 глава 35 стих. Не делайте неправды ни в суде,
mere, vese i w izmierenie. Видите, Бог говорит, исследить за неправду во всем. Даже весе. Некоторые из вас вы носите вес. Сколько вес у вас в сумке? Я не знаю. Бог говорит, что неправда не должна быть ни в весе, ни в размере, ни в измерении. Бог за все следит. Каждой мелочи Бог требует, чтобы мы были порядочными и ответственными. Евреям 13, 17 стих написано, что мы дадим отсчет Богу за все. Поэтому все, что Бог доверяет вам, друзья, давайте научимся работать досконально. Будем обращать внимание на мелочи. Теперь у меня вопрос к вам. Смотрите все на меня. Братья и сестры, слушайте. Умеете ли вы обращать внимание на мелочи? На незначительные якобы вопросы в жизни. Цените ли вы маленькие благословения? Благодарите ли вы Бога за солнце, за луну, за жизнь, за спасение, за то, что вы дышите, за то, что ваша рука работает, что ваша нога поднимается? Умеете ли вы обращать внимание на мелочи? Алло, доскональны ли вы во всех вопросах на работе? Служение Богу. Как насчет, сколько душ уже потерялись, кого Бог доверял вам в свое время? Сколько уже людей уже умрут и идут уже в ад сейчас, только потому что вы не были доскональными, чтобы заботиться о них. Достаточно ли вы прилежных Божьих делах, ваши 12 домашних группах? Давайте мы склоним наши головы все. Сколько благословений ты уже потерял? Сколько уже Бог имеет против тебя, что ты не был верным в малом? Где ты не проявлял порядочности, где не было интегрити, где не было честности, святости, потому что ты не умеешь давать отчеты. Когда тебе дают задание, начальники, умеешь ли ты отсчитываться за каждое задание, за каждый вопрос? Отсчитываться за каждый пункт. Мы все дадим отчет. Закройте все глаза, молитесь Богу и скажите, чтобы Бог простил вас. Покайтесь перед Богом. Это грех большой. Давайте мы все закроем наши глаза. Скажите Богу, я не хочу больше пренебрегать мелочи. Я хочу быть порядочным во всем. Я хочу ценить все, что ты делаешь, все, что ты даешь. Покайтесь перед Богом. За те маленькие вещи, которые Он доверял вам, но которые вы из-за невнимания вы просто потеряли все. Даже на ниве бедного много бывает хлеба. Но из-за беспорядка он все гибнет, все теряет. Сколько вы уже гибнули в вашей жизни вещей? Благословение. Попросите у Господа, чтобы Он помог вам. Поставить порядок, отчетность за души людей, за его призвание, в семье, жены. Сколько вы уже наборщали много чего. Мужей, сколько вы уже проблемы сотворили из-за того, что вы не обращаете внимание на мелочи. Сколько у вас детей уже пропадают, потому что вы не умели обращать внимание на мелочи. Давайте покаемся перед Богом, чтобы милость Его спасла нас, чтобы благодать Его пришла к нам. Молитесь, друзья.
Вот почему не только пастор плачет, но и Бог плачет. Дайте Богу слово, что в сегодняшнего дня вы хотите быть более ответственными. В отчетах, в отчетности, порядке, чистоте, мелочах, внимание, фрагментах. Пускай девушка эта придет. Преклоньте вашу голову дальше. Мы будем делать хлебопреломление. Сейчас возьмите этот хлеб и ваш стакан. Преклоньте вашу голову перед Богом и скажите Господу: Господь, я хочу быть доксональным в моем отношении с Тобой. Я хочу во всем обращать на Тебе, на Твое слово внимание, на мои отношения с Тобой. Я хочу ценить мои отношения с Тобой, Господь. Я хочу ценить это все. Я хочу ценить это все. Я хочу ценить. Давайте помолимся Господу, что Господь, я хочу стать одним самим с Тобой. Возьмите хлеб, поднимите к Богу. Господь, я прошу, чтобы Ты осветил этот хлеб. Чтобы это стало действительно символ нашей интимные отношения с Тобой. Чтобы мы не пренебрегали это отношение больше никогда. Но чтобы мы ценили каждый кусок, как мы ценим каждый кусок хлеба. Чтобы мы ценили каждый кусок Твоего слова к нам. Твоего сигнала любви и отношения с нами. Господь, освети во имя Иисуса Христа. Примите этот хлеб. Можно есть. Молитвенно просите у Господа, чтобы это укрепило ваши отношения с Богом. И чтобы это покончило всякой проблемой и неустройство в вашей жизни. А также кровь поднимите Богу. Господь, мы просим, чтобы Ты осветил эту кровь Твою. И чтобы она стала благословением для всех нас. Чтобы она, мы знаем, что мы уже омыты своей кровью. Чтобы Твоя жизнь текла в нас. Чтобы это не разорвало никогда отношения наши с Тобой. Но чтобы мир не разорвало, чтобы грех не разорвало, чтобы беспорядочность не разорвало. Но чтобы отношения наши еще укрепилось. И чтобы наша жизнь текла, чтобы Твоя жизнь текла в нас. Во имя Иисуса Христа. И можете петь молитвенно тоже. Петь молитвенно. Соберите, пожалуйста, это самое. И давайте сядем минутку, мы послушаем, как наша сестра, которая выиграла конкурс, будет петь сейчас. Во славу Господа. И после этой песни мы будем выходить по очереди через главный выхода. Группа порядка, станьте, пожалуйста, в защите, возле двери и сохраните покой. То сначала выходят те, которые сзади, а потом в середине по очереди. Те, которые впереди, в середине станьте в порядок. Не вставайте пока, то есть оставайте в порядок. Не шумите, пожалуйста. Давайте после этой песни только. Оставайтесь на месте пока. Со мной Иисус и мама.
Давайте благословим эту сестру. Брат. Давайте станем. Прострите руку к этой сестре. Господь, именем Иисуса, я молюсь, чтобы ты понял ее еще выше. Чтобы ты благословил ее во всех ее делах. Чтобы ты, Господь, сделал ее голосом, который будет прославлять тебе не только сейчас, но десятилетиями отсюда, сегодняшнего дня. Чтобы, Господь, ее голос стал сильной и мощной. Выше, чем всякого голоса в городе. Чтобы она служила тебе перед верующими и неверующими. Яви свою милость на ней. И чтобы твой свет сиял через нее. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Теперь давайте поднимем наши руки к Богу. Господь, я благословляю моих братьев и сестер сегодня. Мы уже слышали Твое Слово. Мы приняли Твое помазание. Помажь нас свежий, Господь. Отпусти, направляй нас нами, нашими путями и стезями по городу. Куда бы мы ни шли, где бы мы ни ходили, являй себя через нас. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал. У нас действительно было чудо 9 марта, и перед вами стоит вот этот молодой человек, который более 9 часов был мертвый. Более 10 часов, представьте себе. И вы Человек был более 10 часов мертвый. И, в общем-то, его готовили отвезти в морг. Но я вам хочу сказать, что Бог, Он действительно живой. Еще один переводчик, найдите. И когда мы полностью отданы Ему, вы знаете, вот это герой веры. Я просто кратко скажу, а она потом сама расскажет, и он поделится. Потому что он видел ад, и он видел Иисуса. И вы знаете, когда он воскрес, он из реанимации пошел. Мама пришла к нему утром, он говорит, пошли домой, будем Наташу Потопаеву смотреть. Потому что этот человек, он дважды лежал, вернее, находился в ЛТП и был в сильной алкогольной зависимости. И просто Бог сделал, невероятное чудо. Когда я через 3 дня пришла к нему домой, он читал книгу «Могущественный воин». И вы знаете, эта женщина, она полностью отдана Богу. За неделю до того, как случилось, она пришла и сказала, пастор, я хочу покаяться. Меня Бог обличил, что, оказывается, я ходила в церковь только для того, чтобы Бог спас моего сына. Но я поняла нечто большее. Вы знаете, когда у нас правильные мотивы, что-то Бог может больше делать. Героизм этой женщины заключается в том, что когда ее сына уже везли в реанимацию, она успела схватиться только за ногу, ей сказали, что надежды нет. Она схватилась за ногу, успела и сказала, Бог не сказал еще свое слово. Бог еще не сказал свое слово. И она говорит, я мощно молилась. Спросила, какие лекарства? Женщина, какие лекарства? Никаких лекарств не надо. Она около 3 часов ходила около реанимации. И ей вышли и сказали, ничего мы не можем спасти. Надежды нет. Ну, можно я приду вечером? Можно приходить, им какая разница? Хоть целую ночь стою у морга. Она пошла, она включила кассету о хвале, с хвалой и поклонением. Вы знаете, наша хвала, она делает безмолвным врага и даже смерть. Наша хвала, она делает безмолвным врага под именем смерть. Поэтому, когда тебе скажут, что пора собирать деньги на венки, ты скажи, еще Бог не сказал свое слово, я еще его не прославил всем своим естеством. Потом я буду плакать, если надо будет. Но пока я буду славить. Более того, она именно работает в группе с созависимыми. И она нашла мужество провести домашнюю группу в этот же день. И в 8 часов, когда она пришла к дверям реанимации, ей врач сказал,
что ничего нет. И она говорит: можно мне последнюю просьбу? Вот мы молились, мы сразу подключили молитвенную цепочку. Вся церковь молилась. И она говорит: можно? Сегодня как раз будут платки и лей. Это не просто басни и сказки. Это реальные вещи. Она просит врача и говорит: можно мне последнюю просьбу? Вот есть платок, мы верующие. Можно я положу ему на сердце и помажу елеем? Он говорит: вы не можете зайти в реанимацию, но вы можете вызвать медсестру. Она вызвала медсестру и говорит: сделайте то, что я вас прошу для моего сына. И она положила ему, мертвому, платочек на сердце, помазала елеем. И когда он проснулся, он был полностью голый, но он был с платочком. И теперь я просто... Пускай сами уже расскажут. Да, теперь они сами расскажут впечатления свои. Будьте благословенны, братья и сестры. Я очень волнуюсь, большой зал. Никогда не приходилось здесь стоять. Но слава Богу, Бог меня уже действительно укрепляет. 4 числа после служения здесь я приехала домой, и потом у меня было, служение в нашей церкви для мамочек. Мы там молимся за наш город, за наших деток, как говорится. Потом я пришла уже где-то часов 8, я легла, думаю, отдохну. Взяла Библию и начала читать. Прочитала Матфея первые 2 главы. Закрываю Библию, ложу руку на Библию и говорю: Господь, Ты Иосифа сделал послушным и смиренным. Сделай моего сына таким же. Что дальше говорила, я не помню. Я задремала и вижу сон. Вроде бы пришел мой сын с большого похмелья и сразу бежит в туалет, в унитаз, как говорят в мире, обнимать, рвать. И рвет вроде бы он кровью. Я испугалась и стою, не знаю, что делать. Когда мне идет голос: молись, через него я явлю свою славу. И тут вдруг заходит он, открывает двери и говорит: мамуля, что ты так рано спать легла? Я говорю: да я не сплю. И я встала, я 4 дня ходила, этот сон просто, как говорится, перерабатывала, размышляла над ним. Думаю, что это самое, к чему это. 8 числа, 8 марта я пошла к своему лидеру домой. Мы начали общаться, я начала разговаривать, я начала рассказывать, какие атаки. Последнее время, последние дни вообще невыносимо, что дьявол делал. Потому что кассеты Наташи Пастыря Потопаевой мы начали у меня смотреть, группу родственников эту ж веду, и группу мамочек веду. Ну, вообще, через него... Существу. Да. Что случилось и как Бог сделал? И 8 числа я, пошла к ним, мы начали общаться. Когда мы встали потом за руки, взялись втроем, начали молиться, опять мне идет голос. Я в контроле над всякой ситуацией, над всякой проблемой. И 9 числа утром, когда он пошел снова, как говорится, похмеляться, я днем была дома, приходит ко мне со скорой помощи сестра и говорит: идите, говорит, вашего сына привезли на скорую, он, говорит, без сознания, идите, говорит, хоть заберите свои вещи. Когда я прибегаю туда, на скорую, там врачей было человек 6 и медсестра, в коридоре стояли друзья, которые его грузили в скорую помощь. Я прихожу, меня спрашивают: кто вы будете? Я говорю: я мама, говорю. Это мой сын, говорю. Они мне говорят: у него такая кома, что с этой комы мы еще не выводили никого. А я говорю: я верующая, и последнее слово будет за Богом. Положила руку на его ногу, другую возвела к небесам и начала молиться. Когда помолилась, его повезли в реанимацию. Потом, я в реанимации ходила. В 7 часов у меня служение. Я хотела его отменить. Мы смотрим кассеты, изучаем шаги. Я хотела отменить это служение. Потом думаю: нет, придут сестры, мы возьмемся за руки и будем молиться. И правда, в 7 часов вечера пришли сестры, мы взялись за руки, начали молиться сильно на иных языках. И когда мы начали молиться на языках, мне идет голос: он спит. О Боже, я упала на колени, я начала благодарить Бога, я начала славить Бога. И потом, без 28 мы уже с сестрой пошли в реанимацию, и положили платок, попросили положить платок и обмазать его лицо кровью. Ой, лицо было в крови. Я благодарю Бога только за это чудо, Господь. Я благодарю за эту веру, Господи, которой Он меня укрепил. Если бы я была без Бога в этот момент, я не знаю, была бы уже рядом с Ним, наверное, лежала на каталке. Будьте благословенны, братья и сестры.
Ну, я покаялся в 99-м году, ну, как говорится, игрался в церковь. То ходил, то не ходил, когда трезвый ходил, когда в запое я, естественно, не ходил. И вот 9 марта после праздника я вышел из дома в 10 часов и пошел похмеляться. Но я выпил очень много, я не буду говорить сколько. В 12 часов я уже был, как говорится, никакой. И, значит, это как мне рассказывают, я упал, значит, на улице, с рта пошла пена, и, короче, у меня остановилось сердце. Тут приехала скорая, забрали в реанимацию, и я видел, значит, такое видение, я не знаю, туннель, потом я, значит, вылетаю с этой туннели и попадаю, ну, короче, я видел два цвета, черный и красный, все везде горело. Были крики, люди просили прощения, кричали, летали, значит, птицы такие, как наши вороны, только 3-метровые, большие, звери, жабы. Я когда шел, значит, меня грязь прилипала к моему телу, было тяжело идти, и впереди я увидел озеро, огненное озеро. Значит, когда я подошел к нему, меня двое людей толкнули туда и начали топить в этом озере. И даже в воде горел огонь. Ну, короче, меня топили, я не знаю, я потерял сознание, значит, что-то меня вырвало с этого озера. И когда я очнулся, уже была совсем другая картина. Уже было, значит, зарево такое. Молитва матери, что значит? Была гора такая высокая, и меня за руку держал Иисус. Он был весь в белом. Аллилуйя! О, слава тебе, Господь! Он был чудесный, славный, живой. Вообще, короче, он классный был. Это такой. то, что пастор с Африки только что нам говорил. Да. Слушайте, вам не стоит идти в ад. Нам надо платить любую цену, чтобы вытащить наших родственников. Что угодно делать. От пуститься 10 дней, от 20, от 40 дней. Ад — это страшное место. Иисус сказал мне, тебе, говорит, рано еще туда, над твоим городом, над Выжгородом, я в Выжгороде живу, над твоим городом проклятие, ты должен служить мне, нести мое слово, пророчествовать, и приводить к покаянию таких, как ты будешь моим слугой. О, yes, Lord Jesus. Вот, как не слышать такого человека, которого Бог вытащит из ада? Действительно. Он сказал, много званых, мало избранных. Я тебя избрал. Он много мне еще чего говорил. Врачи, это не врачи меня спасли, а он меня спас. Благодаря ему он меня воскрес. Я стою на этой сцене. Слава Господу. Аминь. О, Иисус, давайте станем перед Богом и скажем Ему, Господь, мы преклоняемся перед Тобою. Преклоните вашу голову перед Ним, поднимите ваши руки к Нему и скажите Ему, Господь, все. Я вошел с Тобой в завет. Ни в коем случае я не хочу, Господь, терять эту жизнь, которую Ты мне дал. Можно потерять спасение, друзья. Можно потерять спасение. Укрепи твои отношения с Богом заново сейчас. И скажи Иисусу, Господь, прости меня за все. Я хочу укрепить, я хочу просто держаться за тобой. Чтобы я никогда не видел это страшное место ад. Ты избавил меня от ада. Ты спас меня своей кровью. О, держи меня, Господь, я держусь за тобой. Помоги мне, чтобы я не играл с огнем. Чтобы я не шутил с адом, чтобы я не шутил с сатаной. Помоги мне, Господь. Зовите к Богу за милость Его. Чтобы Его рука держала вас. Ад — это страшное место. Тебе не надо идти туда. Тебе не надо идти туда, дорогой. Тебе не надо идти туда. Стань серьезным вовремя. Молись за своих родственников сейчас. Молись за своих детей, за своих мужей, за своих жен. Молитесь за своих родственников, чтобы Бог вытащил их.
Щоб Господь спас їх. О, Господь. Молитесь, щоб небо открылось над вашей семьей. Щоб спасение Божье наступило. Молитва матери вытащила сына из ада. Ваша молитва вытащит ваших родственников. Ваша молитва вытащит ваших друзей. Приветствую вас, Церковь Божья. Я вышел сюда засвидетельствовать славу Божью в своей жизни. 5 лет назад Бог проговорил в мое сердце, и я принял этот голос, я принял это слово. У Евреев в 1 главе, в 1 стихе написано: «Бог многократно и многообразно, говоривший издревле отцам нашим в пророках, ныне говорит в Сыне Своем Иисусе Христе». И я благодарю Бога за то, что я не отвратился от говорившего, потому что принимал я его в колонии строгого режима. Будучи уже 11 лет отсиженных, 8 лет в жесточайшей наркотической зависимости, я принял это слово, и сейчас стою здесь и свидетельствую эту славу. Я хочу просто положить эту лепту, я хочу принести эту жертву благодарения за то, что Господь совершил великое чудо. И Он меня, мертвого и по грехам, и по преступлениям, оживотворил со Христом. Слава тебе, Господь. Я благодарю Бога. И я также хочу ободрить здесь всех находившихся, у которых сыновья, мужья, дети, может кто-то находится в учреждениях. Поймите, Бог пришел и хочет открыть двери этих темниц. Уже на базе Церкви Слова Божье действует реабилитационный центр. Вы знаете, пастор Галина. И там сейчас в среду с 6 часов собираются все люди, которые хотят, чтобы в их жизни, в жизни их детей, в жизни их родственников, которые находятся там, в учреждении, произошли перемены, и свет пришел в их жизнь. И если у кого-то есть такое желание, я прошу вас, приходите. Бог начнет действовать по вашим молитвам, по нашему общению. Он начнет действовать в этих людях, и Он будет освобождать точно так же, как Он освободил меня. Я благословляю вас. Аминь. Приветствую вас, братья и сестры. У меня очень больная жена, у нее рак тела матки 3-й стадии. Врачи отказались сделать ей операцию. Мы молимся во имя Господа и просим Его, чтобы Он помог нам. Я приношу жертву благодарения. У нас есть свидетельство, вот за то время, что мы молимся, в течение 10 дней опухоль уменьшилась по свидетельствам УЗИ на 1,5 сантиметра. Слава тебе, Господь. Будьте благословенны, дорогая церковь. Я пришла к Богу поблагодарить Бога и принести жертву за мое исцеление. В прошлом году летом мне поставили диагноз рак молочной железы. Планировали сделать операцию, но когда сделали рентген, все это сказали лечить. В конце я узнала, что у меня 4-я степень и метастазы в средостении. Вот. Но я услышала Бога. Во-первых, я сначала увидела сон, где Бог показал, что я не буду прооперирована. Потом мне сказал Бог слово «не бойся», я услышала. И уже я проходила параллельно лечение, потому что я вначале пришла в больницу, а потом уже пришла к Богу. Я решила, что раз так Бог распорядился, я буду проходить лечение. Я прошла химиотерапию, я прошла облучение. Во время облучения мне было плохо, Бог сказал, вот это мне не бойся. После облучения мне тоже было очень плохо. Да, и, я в январе месяце прошла полное обследование, и мне сказали, все чисто, все, нигде никаких признаков, даже нету болезни. Без операции. Документы у меня есть. И я в январе месяце, когда мы заключали, пастор Сандей сказал, заключите договор с Богом, и я сказала, Господь, я за операцию приношу тебе деньги. Это твои законные деньги, это не в карман врачу. И я за операцию благодарю Бога и плачу Ему за Божью операцию, за его вмешательство, за то, что Он своими руками сделал мне это. Слава тебе, Господь. Я вже тут декілька разів свідчила. Моїй дочці зробили операцію, в неї був рак головного мозку. Сказали врачі, їй життя 2 місяці.
На сьогоднішній день вона сидить у залі. Доця, піднімися. Уже пройшло майже 2 роки, замість 2 місяців. 19 лютого ми проходили МРТ, обстеження головного мозку. МРТ показало, ніякої опухолі, ніяких метастазів немає. Але Божа благодать нам супутствує, мабуть, ми для Бога создані. У нас, коли робили операції дитині, у мене було долгів до 20 тисяч гривень. Я за рік з Божою помощю, слава Ісусу Христу, всі долги погасила, ні одної копійки вже долгу немає. Я позичала гроші на операцію з таким розчетом, строїться хата, щоб продати хату і потім розчитатися з цими долгами. Але Господь Бог зробив по-другому. Ми долги повернули, але та хата, що почалася строїтися в 90-му році, на сьогоднішній день долги повернули, провели газ, провели парове, провели воду в ту хату. Слава Ісусу Христу!